держу чеку. Возьми огнетушитель. Где ты видишь угли? Где ты видишь угли? Вот возьмите. Вон у вас там, видите, чеку уже выдернули. Давай, давай, помоги. Я сейчас выключу свет, чтобы вам было видно, куда пшикать, если что. А вдруг с этим тоже... Не бойся, он порошковый. Он будет... Будет белая пена, Куда да? ты направляешь? Цик. Вот это направляешь туда, где надо потушить. Где? Да. Вот, все, только на еду не надо, унеси еду. А то есть же нечего будет. Унеси еду. Парни, на еду не надо, понятно? Какой ты цвет консервный. Это порошковый называется. Он безопасный, его можно использовать для электрики. Запомнили? Но на еду его не надо, а то потом обалдеть. Понятно? И порошковый надо чисто направлять туда, где источник огня. Где источник огня? Вот. Ну вот давайте туда и направляйте. Эй, Лев, помогай. Чего ты бросил-то, Котя? Один держит, другой направляет. Только это. Все, не засирайте, давай. Вот, молодец, все. Вот, хорошо. Молодец, все. Так направляй туда, там где источник, туда и направляй. Так отпусти, чтобы он остановился. Вот. И ходите там, где огонь, вот туда направляйте. Запомнили? Неси, Лев, чего ты? Вот, видишь? Понятно, что такое порошковый огнетушитель? Запомнили? Папа, почему они не утихают? Да потому что это огнетушитель. Ты его один раз использовал, все, дальше его использовать уже не получится. Понятно? Ты же пожар тушишь. Запомнил? Запомнил? Все. Так чего ты дышишь? Отойди там, где свежий воздух. Кайфово?